Доброго всім ранку, це програма Ранок Роші Артій. Програма про людей, які в Україні мають власну справу, отримують від неї і задоволення, і в гроші. В студії. І в, гроші. в студії Сергій Євтушенко, співвласник мережі магазинів Червоний маркет. Доброго ранку. Доброго утро. Є мережа магазинів Червоний маркет. Вона існує фізично, дай просто от вперше взагалі чую, що є така мережа. Так, да, вона дійсно существує, сучатується вже на протяжении более, чем п'яти лет. Uh, существует по всей Украине. Mm, центральный офис и большее количество магазинов находится у нас в Киеве. Ну и на сегодняшний день насчитывает более 70 магазинов. Так, а, а магазины, они что продают? Есть какая-то, ну, певно, я не знаю, там, о... вы заняли нишу и продаете? Uh, да, действительно, мы заняли нишу uh, товаров uh, промышленной группы или там, товаров для дома, как мы еще ее называем в низком ценовом сегменте. То есть мы продаем товары, которые стоят там не дороже 200 гривен. Uh -huh. А, это где вывеска вот там все по 5 гривен, да? Все по 8 гривен. Ну, это, скажем так, начальники этого направления в Украине. В Америке это, так называемые, доллар-сторы, все по доллару. И первые действительно магазины появились более 10 лет назад в Украине именно с такими вывесками. Мы же старались преподнести нашим покупателям более ну, скажем так, цивилизованный вид этой продукции, более качественный сервис, большая квадратура, большие красивые мини-маркеты, которые предлагают эту же продукцию, только в более широком ассортименте. И первый магазин был открыт в Киеве 5 лет тому. Да. Даже больше, да, вы говорите? Чуть Для того, чтобы открыть певный магазин, мне кажется, я уже слышал историю, где вот в этом эконом-сегменте да, открываются подобные мережи магазинов. Человек, людина, кажется, взяла что-то там 300 евро, поехала куда-то на 5-й километр 7-й, да? Одесса. Да? Там что-то домовилися, їй ей все привезли. Она сняла какие-то невишки павильоны, и с все распочалось. Это Уф. моя история, но Не? она похожа. Да. Да. А, а как у вас? На самом деле, было немножко по-другому. Я в интернете находил франчайзинговые предложения от американских сетей. И вот с одной такой сетью мы договорились о сотрудничестве, мы купили у них определенный товар, мы получили определенное знание выстраивания бизнес-процессов и культуры продажи вот такого товара. И, собственно говоря, мы хотели выйти на рынок и позиционироваться как представительство американской сети, все по доллару. И когда мы открыли первый мини-маркет, это был он площадью около 200 метров, располагался возле станции метро Минска в Киеве. И это некий был такой следующий шаг развития вот того направления, о котором вы говорите, когда часто предприниматели ездили на 7 километр, покупали подобный товар и, собственно говоря, продавали его в киосках, на раскладках и так далее. Мы немножко дальше пошли. А у вас есть акция «Вы сплачиваете коммуналку?» что это? Да, это такой наш маркетинговый ход. Означает. Мы увидели, что в связи с тем, что коммунальные услуги в нашей стране, к сожалению, очень дорожают с каждым днем, и мы предложили нашим клиентам участвовать в розыгрыше оплаты коммунальных услуг. Есть определенные правила, но мы разыгрываем на постоянной основе Оплату комунальних услуг і Анапольс достатньо перша популярність серед наших покупателей. Але все ж таки, хто живе в однокімнатній квартирі, ну в нього одна один чек буде, да? А хто в трикімнатній квартирі в нього іншій? Є якісь обмеження, да? Безусловно. Ви сплачуєте не більше там суми, наприклад, там, тисячу гривень, і все. Абсолютно. Так, так? Да? А, а первый магазин было відкрито больше пяти років а, тому. А Вы нашли партнеров из а, Америки? это не партнеры в качестве там а людей, которые вкладывают деньги. Это были партнеры в плане консультации, как правильно открывать. Как... Правильно, який товар закупати і як настраювати про це, щоб бізнес підносив день. Ви сплатили консалтинг за консалтинг да, якісь гроші. А, був якийсь стартовий капітал, де ви і ще один співвласник, наприклад, ви там скинулись по 10 тисяч доларів і сказали, мы ми можемо з цього розпочати. Ризикуємо. Ну, це був сугубо мій э, стартап или, там моє начинание, тому я був один. Это были мои собственные деньги и это были моя инициатива, скажем так. Поэтому ни с кем не пришлось договариваться. У меня был неоднократно в моей бизнес-практике э, опыт, когда несколько человек объединяются в бизнес. Но вот именно этот бизнес я решил стартовать и развивать самостоятельно. А до этого были другие бизнесы, которые были, были там вдали, они работали, вы их просто продали и был какой-то стартовый капитал такой? Абсолютно нет. А опыт работы в открытии магазинов або там сетей уже так само был? Да, около 15 лет. А, вот не стосовались так само, -то, там, группы товаров промысловые, больше промысловых? Ну, в любом случае это касалось розничной торговли, независимо от того, какие это группы товара были. Но все было направлено на то, чтобы развивать розничную торговлю в Украине, в частности в Киеве. Поэтому неважно чем торговать, главное знать то, что сейчас востребовано. Ваші з досвідом вже відкриття інших магазинів, треба було звертатися все одно з приводу якоїсь консультації, сплачувати за це гроші, щоб хтось навчив вас робити те, що ви робили і раніше, до цього. Ну, розумієте, як, навіть маючи определенний опит розвитку торговлі, в кожному напрямку є своя специфіка. Безусловно, эту специфику можно понять и выстроить самостоятельно. Можно с помощью партнеров, консультантов сделать это много быстрее и дешевле. Вот исходя из этих стартовых возможностей своих, я понимал, что с помощью консультантов все намного получится проще и правильнее. Поэтому доплатил деньги за консультацию. А, за консультацию сплатили и первый магазин. Вот какие а, были варианты открыть в этом районе? В этом районе. Звідки починати? Вот кто может помочь? А, где взять это помещение? И почему саме тут мы должны открываться? Ну, на самом деле, вот там пять лет назад это в большей степени была такая интуитивный выбор. На сегодняшний день мы проводим глубокий анализ перед тем, как открыть ту или иную торговую точку. Аналізуємо потоки клієнтів і фінансові можливості, конкурентну среду і так далі. До этого ну, принималось на уровне нравится не нравится торгова точка. У нас в студії Сергій Євтушенко, співвласник мережі магазинів Червоний маркет. Зараз до музики, а потім знову до розмови. Доброго всім дня. У нас тоді Сергій Євтушенко, співвласник мережі магазинів Червоний маркет. Більше п'яти років вже мережа працює, і більше сімдесяти да, магазинів. Я правильно так. почув. А п'ять років тому назад ви розпочинали з того, що сплатили за консультацію люди, які відкривали подібні вже магазини. Да люди, які зробили це в іншій взагалі державі, вони знали, що потрібно робити. Но это были консультанты, которые находились в Соединенных Штатах Америки, они не приезжали в Украину, поскольку я ну, имел опыт в розничной торговле, поэтому их консультации касались общих каких-то правил и направлений в этом бизнесе. Uh, какие-то рекомендации по ширине ассортимента и так далее. Все остальное работа, естественно, это делал я на основании своего опыта и на основании уже общения с потребителем, с теми клиентами, которые потом приходили в наш магазин после открытия. Uh -huh. И чем их консультация в от, від, например, Мого уявлення а, потрібно знайти приміщення, а, потрібно, я не знаю, там розробити лого логотип на якийсь там, ну там дозволи, там, відкрити ФОП так, і таке інше. А, треба знайти постачальника товарів, власне, завести їх в магазин і відкриватися. Ви все абсолютно правильно говорите, але у американці є таке хороше вираження «retail рітей detail». Тобто розниця це в деталях кроється. І от в этих деталях, собственно говоря, ми і общались з нашими. Консультантами, які сделать таким образом, щоб всі ті віші, які ви абсолютно правильно сказали, правильними. Тому що є маса підводних камінь, яких не подозреваешь. якщо а, це а, мережа магазинів о, низьких цін, да? Я, я правильно зрозумів? Це означає, що і якість там, ну, тут ми не можемо щось там вимагати і таке інше, тому що якщо все по 20, ну, власне, і, і якість така. Ну, вот в этом и кроется специфика этого бизнеса, чтобы найти так называемую золотую середину между ценой и качеством. Вы, безусловно, право в том, что качество может хромать, но оно не должно быть настолько низкое, чтобы клиент э, к нам отказался ходить впредь. Поэтому мы следим за этим и всячески стараемся избегать. Вот э, есть альтернатива между низкой ценой и качеством все-таки в сторону цены. Хотим предоставить такой э, продукт. Треба радував заставляв заставляли вірнутися к нам знову і знову. Я думаю, що за п'ять років відкрилося дуже багато конкурентів да, так є. ваших. Да? Ви їх знаєте, ви розумієте, що вони роблять і роблять помилково, але ви робите все це правильно, і за що ну за цього ви можете розвиватися, наприклад. Но ну, на самом деле конкуренты всегда вот, у многих там, предпринимателей бизнесменов воспринимается как негатив, мы воспринимаем это как позитив. А, безусловно, каждая хорошая идея, которая рождается, она рано или поздно будет, скажем так, обрастать конкурентной средой. И мы к этому были всячески готовы. У своих конкурентов, которые открывались, мы подчеркивали наши минусы, подтягивали до необходимых стандартов. Плюс ко всему, конкуренты так или иначе, показывали те вещи, которые мы вообще не делали никогда. Поэтому мы это воспринимали как позитив. Ну и плюс это не давало возможности расслабляться нашей команде, быть всегда в строю и придумывать нечто большее, чем сейчас там реализовано у наших конкурентов. Поэтому это плюс. А криза в 13-14-м руках она вплынула, я не знаю, там, на вас? Вы призупинили розвиток мережи, вы как там увагу приділили больше там, что-то там сократилось, вы звільнили половину штату работников, вы затягнули поясы и сдали в аренду существующие помещения, которые вы планировали купить или как-то переработать после ремонта под ваши магазины. Ну, э, случилось примерно то, о чем вы говорите, только с точностью наоборот. На самом деле та ниша, которую мы выбрали, она, собственно говоря, очень хорошо и была востребована в период кризисных моментов. Единственное, что мы делали, мы меняли ассортимент подстраивали его под нашего потребителя, например, там уменьшали упаковку, емкость товара для того, чтобы была низкая цена, пересматривали ассортимент в сторону расширения за счет каких-то других категорий, но не сокращались. Наоборот, мы росли, развивались, делали работу над ошибками, работали более эффективно, то есть не сокращали персонал а, оптимизировали его. И в итоге мы росли, и количество людей стало э, все больше и больше. Магазины тоже мы открывали. С каждым годом прирастали практически в два раза. <гум> небо-то, кажется, все дуже просто. И так вот, небо-то, так может сделать каждый, да? Мать небольшой стартовый капитал магазин, друг, и открыть свой магазин, потом второй, третий, и четвертый, пятый и и другой. Ну, э, вы знаете, есть четкая разница между там когда у тебя бизнес небольшой и 2 два-три магазина, а есть уже, когда а, ты выстраиваешь там средний бизнес, когда у тебя появляется целая сеть магазинов. И в этой связи нужны определенные навыки, как управлять большим количеством людей, не зная их всех там даже в лицо, по именам и так далее. И здесь а, ну, мне помогла одна бизнес-школа, а, школа владельца бизнеса Александра Высоцкого, в которой я учился, сейчас преподаю, которая помогла выстроить таким образом процессы, когда ты можешь управлять большим количеством людей правильно понимает, чем каждый из них занимается и для чего. Вы раньше открывали власні бизнесы без какой-то бизнес-освіти, а зараз вы зрозуміли, что не, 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 треба піти в какую-то школу и понавчатися. И пришли в школу бизнесу, и сейчас там не только навчались, а сейчас и выкладываете. Абсолютно верно. У меня два высших образования было до этого. Они не были связаны там с бизнесом напрямую. Плюс ко всему я понимал, что вот те проблемы, с которыми я сталкиваюсь в малом и среднем бизнесе, они не решаются за счет там даже MBA или моих там навыков и знаний, которые я получил в вузах. Поэтому я нашел ту бизнес-школу, которая отвечала на те запросы, на которые, собственно, с вызовами которых я сталкивался в тот момент. А зараз ви пропонуєте послугу оренда приміщення? Тобто, у вас є якась база вже за 5 років діяльності, вільних приміщень, про які ви знаєте, і якщо я мені... потребное помещение, я не должен обратиться там и смотреться там где там в пошуковой системе там какой-то там коммерциальной нарухомости. Я могу обратиться к вам и вы скажете, да, у нас есть помещение. Ну на самом деле это не основной наш бизнес. Это вызвано тем, что иногда мы берем большие помещения в аренду, которые превышают наш норматив по площади. И для того, чтобы, ну скажем так, компенсировать эту арендную плату, которую мы платим за все помещение, мы сдаем часть в субаренду. Ага. То есть это как в невеличких местах мы можем зайти и там э, в магазине игрушек, там и ксерокопия, и я не знаю там и подарунки, что там, э, и даже какие там маникюрный педикюрный салон. И все это в одном помещении. Примерно так. Мы все-таки стараемся делать разные входы, но иногда бывает и то, о чем вы говорите, когда в одном помещении находится несколько направлений. У нас в студии Сергей Евтушенко, співвласник мережі магазинів «Червоний маркет». Зараз до музики, а потім до розмови. Поїхали. Доброго всім дня, в студії Сергій Євтушенко, співвласник мережі магазинів Червоний маркет 70 магазинів вже на території України. Це магазини, як це правильно сказати, щоб, щоб правильно сказати: промислові товари, дешеві і якісні, так можна сказати. Да? І це на кшталт, от те, що ми бачимо: павільйони, кіоски і невеличкі магазини все по там, 8 гривень, все по 20 гривень. Там от, от, наповнення, власне, таке. Похоже. это такая какая я не знаю тенденция да у нас вот мы вид от магазинов мегамаркетов, в каких-то мы уходим в какие дешевые магазины, через те, что население беднее, там, например, так нет, это общемировая тенденция, когда э, строились огромные гипермаркеты за пределы города тем самым низкая аренда у них была, тем самым зачастую это были собственные помещения и так далее. Но на сегодняшний день тенденция такова, что люди не хотят далеко ездить за покупками, хотят их приобретать рядом возле дома. Это и в Америке тенденции в Европе, и так далее. Плюс ко всему важно выдержать так называемый баланс между ценой и доступностью. Мы тоже не открываемся ни в коем случае там на центральных каких-то площадях города. Мы стараемся, чтобы это было и в то же время близко возле дома, и в то же время на таких на, возле так называемых транспортных узлов, если это касается там всех городов которых мы представлены. Но мы не открываемся там где-то далеко от города, чтобы клиенты наши в легкой, близкой доступности могли приобретать наши товары. Поэтому это не связано только там, с бедностью населения ни в коем разе, это связано с доступностью и удобностью доступа к нашим магазинам, наших клиентов. А если, а я не знаю, там какие-то порады, не порады, если люди на так само хочет открыть а, магазин, где будут представлены промысловые да, а, товары, и а, хочет попробовать себя, чтобы ну, щоб вы ви... Очень хороший вопрос. На самом деле нужно очень тщательно изучать нынешнюю среду, что, в чем есть потребность у клиентов и выбирать какое-то одно из направлений. Ни в коем случае не распыляться, не пытаться быть для всех клиентов, закрыть все потребности. И, собственно говоря, в этом и кроется зло успеха. Uh, эта тенденция также развивается во всем мире. Если вы набираете какую-то нишу определенно, каких-то либо товаров, там, ну я не знаю, там, -товары, или конц товары, либо какие-то любые другие направления, будьте в этом направлении номером один. Чтобы первое, о чем вспоминал клиент uh, в случае необходимости приобрести товары вашей категории, это ваш магазин. Только тогда, собственно говоря, успех будет за вами. Поэтому изучайте вашего клиента и расширяйте ассортимент, расширяйте возможности для ваших клиентов, чтобы он находил в ваших магазинах то, что не находит ни у кого из конкурентов. Mm -hmm. А mm, чему вы в свою чергу не обрали магазин там канцтоварев, например, там э, зоотоварив, а зупинился на магазине все таки, да такий микс, где там и косметика, и гигиена, и для ванной какие-то принадлежности, электротовары, и навіть э, одяг, и побутовая химия? А дело в том, что изначально, когда мы выбирали направление, как я уже говорил, мы выбирали не выше определенной ценовой политики, там на сегодняшний день это не выше там, 200 гривен, мы закупаем, продаем этот товар. Со временем, с течением времени, мы сейчас уже работаем и достигли небольших успехов в том, что мы в одном магазине усиливаем одни направления, одни категории товаров, другие другие. связаны лишь со спецификой того или иного региона, в котором мы открылись, с конкурентной средой и с потребностью клиентов. Это так называемая кластеризация магазинов. А и все, это вот вести подобный бизнес в мэрии. Вы научились в бизнес школе, в яким вы сейчас и выкладываете, там дисциплину, например. В бизнес школе я преподаю только лишь возможности и как правильно организовывать компанию. То есть мы грубо говоря, занимаемся администрированием или управлением. Вот этим, этому я и учу владельцев бизнеса, которые являются студентами этой бизнес школы. Что касается специфики уже розничной торговли, либо какого-то другого направления, это свой собственный опыт, это поездки на различные выставки в Соединенные Штаты Америки, в Европу, общение с коллегами, владельцами различного бизнеса, книги, семинары ну, и прочее. А в Европе так само есть магазины, где там все по одному евро, там например. Да, очень много направлений, но они же более специализированные. если это в низком ценовом сегменте, там по одному евро, либо чуть выше, то они выбирают разные направления, например, там сугубо товары для дома или товары, косметики, там гигиены, товары для сада-огорода. Ну, вот в таком направлении Европа развивается. А все товары, это производство Китая, да? Они там дешевые, их можно там очень много найти, величезный там, я не ассортимент, и Китай на этом выезжает. Не совсем так, если ну, тенденция там последних 5-6 лет была такая, о которой вы говорите, то на сегодняшний день, в связи с тем, что у нас и валюта скажем так, обесценилась. И на, если сравнить на мировом рынке достаточно дешевая рабочая сила, то очень много производств на сегодняшний день переместилось или открылось в Украине. Поэтому достаточно большое количество товаров мы покупаем в Украине. И я на сегодняшний день делаю ставку, что это направление будет дальше развиваться. Поскольку не за горами бурное развитие 3D принтеров, где можно будет производить большое количество товаров, которые мы, собственно говоря, торгуем по достаточно низкой цене. И это намного удобнее, чем заказывать товар, ждать его месяцами в Китае и иметь определенное количество проблем, связанных с доставкой. В студии Сергей Евтушенко спел в магазинів магазине в Червоный Маркет. Зараз до музыки, а потом до размовы. Поехали. У нас тоді Сергій Євтушенко, співвласник мережі магазинів Червоний маркет, який, перший магазин, було відкрито десь приблизно 5 років тому. До цього був досвід роботи, так само відкриття магазинів роздрібна торгівля, торгівлю, да? можна, можна так сказати. Наверно. А о, ще раніше була перша вища освіта, яка взагалі з бізнесом ніяк не пов'язана. Да? Ви закінчили який інститут, університет? І за фахом ви. приборостроитель, инженер. И не працювали, не строили никаких приладов, на ни машин, ничего вообще. А первая работа, на яку вы ви вот вышли, пришли, я не знаю, после завершения института, або даже еще в КПИ? знаете, когда даже учился в КПИ, первые мои деньги заработанные, это я работал три года в ЖЭКе дворником. А потом, когда вот уже работал дворником, все равно меня тянуло в розничную торговлю, и на летних каникулах работал простым продавцом на рынке Петровка, реализовывал там аудиокассеты еще в те времена. Um, и все это в университете, да? Да, так и. Есть. Потом вы закончили университет и первая работа была вот с девятой до шестой, да из там в офисе, видразу сразу открыли властный бизнес. Я, понимаю, так что с этого же рынка Петривков все и пошло, может быть? Ну, на самом деле это был рынок юности. Первый бизнес я открыл, торгую кондитерскими изделиями. Это те деньги, которые я накопил там за лето, когда работал продавцом, какие-то сбережения там работая дворником. И вот, собственно говоря, вот эти первый капитал мой был. Стартовий, для uh -huh. того, щоб почати свій власний бізнес. А мені весь час здається, що ну, там, на ринку, там от так просто туди не прийдеш і не займеш це місце. Там якась криша, там якісь домовленості, там якась корупція, щось треба знати, якісь там правила гри. Чи ні? Ну, от, насправді от, прийшов адміністрацію да, до директора ринку, запитав, є вільні місця? Вони сказали, ні. А Ти їм 100 доларів раз, вони ой, є! Но на самом деле это было уже 2000 год. Мне там было 19 лет, когда я стартовал свой первый бизнес. И, как ни странно, примерно получал, получилось именно так, как вы говорите. Поэтому в тот момент были свободные места, и просто мне посчастливилось прийти и стать в торговый ряд с таким же предпринимателем, как и я. Тогда еще рынки достаточно были востребованы в Украине, не было больших супермаркетов. Ну и, собственно говоря, получил там первый опыт свой собственного бизнеса. А ви говорили про те, що треба знайти якусь свою нішу, ви її знайшли, а, кондитерські а, товари, да? Такі, печеньки, цукерки і таке інше. А і потім стати номером один в цій галузі. Чим ваш товар відрізнявся від іншого, хто стояв поруч або через одне місце, все одно ви її брали, мабуть, на одній базі там, на Волинській, наприклад, да? і все. абсолютно правы. В тот момент, когда я открывал свой первый бизнес, у меня не было определенного опыта, знаний. И это было по принципу, приехал на Волынскую базу, накупил побольше конфет, стал и, не понимая принципов успеха в розничной торговле, начинал, вот, грубо говоря, грызть э, науку розничной торговли на своим собственным опытом, э, понеся огромные убытки. И первый мой бизнес вот этот экологическим изделием был неудачный. Я его закрыл там спустя полгода. А на сегодняшний день Ми бачимо, що у вас на сайті є вакансії. Є якась проблема з кадрами. Да? Вони не хочуть, хочуть не можуть, хочуть, можуть, немає знань. Ну, що зараз відбувається? Немає людей, які горять і хочуть стати в магазині, бути продавцем-консультантом за 300 гривень в день, наприклад. Ну, на самом деле, проблема з. сотрудниками в розничной торговле, она не только в Украине, она во всем мире. В Украине она, наверное, одна из самых острых, с чем это связано. Действительно, очень большое количество наших граждан уезжает на сегодняшний день в Европу в поисках лучшей жизни, и это подталкивает нас, владельцев бизнеса, повышать оплату, менять какие-то подходы к оплате продавцов. Но а самая главная тенденция, которая общемировая, в принципе, в розничной торговле на сегодняшний день Таковая ситуация складывается, что э, если сравнивать розничную торговлю 10-15 лет назад, и сейчас, то на рынке труда розничная торговля не имеет возможности платить большие деньги простым продавцам и так далее. Поэтому на сегодняшний день мы работаем над тем, чтобы молодым людям, которые вот, э, еще ну, только начинают свою карьеру, дать вот эти первые стартовые возможности заработать у нас денег для того, чтобы в дальнейшем развиваться как топовый состав или открывать свой собственный бизнес, или, собственно говоря, уже дальше идти и развиваться в каких-то других отраслях, мы это уже заметили. Или же мы предлагаем какую-то определенную альтернативу тем людям, которым уже там 30-40 лет, для того, чтобы они могли э, ну, реализовывать себя или спокойно зарабатывать деньги недалеко от дома работая и так далее. Поэтому, да, проблема с кадрами есть, и проблема не только у нас. Мы ищем интересные подходы для того, чтобы также быть конкурентоспособны именно на этом тоже поприще, на поприще работодателя. А вы шукаете ваши кадры, как вот на дверях магазинов можно побачить, там вот потребны продавцы, консультанты, на плотня я не знаю, там 5 6, там 7 тысяч гривен на месяц. На самом деле, в последнее время мы используем разные виды привлечения к себе наших сотрудников. Безусловно, это и объявления на магазинах, это объявления на различных сайтах, где люди ищут работу. Это Смс рассылка нашим клиентам, которые могут заинтересоваться вакансиями у нас. Ну и, безусловно, это сарафанное радио, когда наши сотрудники рекомендуют нашу сеть своим знакомым, близким. які теж можуть прийти і заробляти у нас деньги, незважаючи на те, що у вас і так низькі ціни, так? у вас ще є якась бонусна програма, яка дає що додаткові якісь знижки. Виходить, що ціни не достатньо низькі, якщо ми можемо зробити ще додаткову знижку. Знаєте, от ігра просто в якісь скидки вже не дуже цікава. Люди уже смотрят на это как данное, и мы решили удивить чем-то наших клиентов какими-то бонусными программами. И вот одна из первых программ, которую мы запустили, мы просто пополняем мобильный счет наших клиентов, которые совершили покупку в нашем магазине. Тем самым мы снимаем не головную боль, там искать терминал для пополнения счета мобильных телефонов. И тем самым мы так, контактируем с нашими клиентами удаленно с помощью смс-сов, напоминаниям, что вот... Нужно еще совершить какую-то покупку для того, щоб що ваш щот там поповнити, і так далі. Це ага. одно з наших нововідій, ну, яким реалізовував. Я в весь час відмовляюся, От, коли ти в супермаркет там, а що вам поповнюють після цього, я відразу відмовляюся. Я розумію так, що мій мобільний телефон потрапляє до них в базу, да? і потім з цієї бази вони відправляють мені якісь непотрібні мені смс і я э, винужден або їх видаляти, або блокувати цей номер, якщо в мене є така можливість на телефоні. Возможно, кто-то так делает, мы ни в коем случае не прибегаем. А, плюс ко всему, что касается пополнения счета, мы, у нас сейчас действует акция пополнения плюс 1 гривна. Если вы пополняете там на 20, 30, 40 гривен ваш счет пополняется на 21-31-41. То есть мы даем такой бонус. Что касается вот этих э, смс о которых вы говорите, мы рассылаем лишь тем клиентам, которые владеют карточкой нашего постоянного клиента, которые осознанно пошли на этот шаг и которые хотят быть в курсе наших распродаж, наших каких-то уникальных предложений с помощью смс-рассылки. В студии был Сергей Евтушенко, спивластник в мороженом магазине «Червоный маркет». Дякую вам, что завитало до нас. Дякую. Зараз повертаемся до музики. Гарно всім ранку.